Друзья, начали лететь чижи. Вот у меня первый чиж этого года. Чижик молоденький. Еще бородки нету. Еще шляпка не смолистая. Я, наверное, его пока оставлю, чтобы своего старого чижа убрать в вольер. А на этого буду ловить. Если что-то получше поймается. Я вообще хочу чижиху поймать, чтобы на чижиху ловить. Худенький чижик. Пока его оставлю. Как поймается чижиха, я чижиху оставлю, а его отпущу. Пока буду на него ловить. А старого своего чижа посажу в вольер после. Подготовил клетку. Ну, конечно, водички поставил в двух местах, чтобы нашел быстро воду. Корм канареечник и разнотравье смешал. Корм для канареек. Корм для канареек и разнотравье буду давать. Пусть порадуется чижик. Сейчас поймаю и посажу, пускай кушает. Иди, хороший. Пусть привыкнет, будем на него ловить. Как сказал, если чижиха поймается, я думаю, поймается. Я отпущу его сразу. Смотрите, какая старая чижиха, самка. Это щит. Или это самец, но другой вид. Может, говорят, сосновый или как-то там он называется. Вот такая желтая. Ругается. Эту чижуху оставлю себе. Посмотрю. Как что будет петь, может звучит такой сосновый или как-то там он называется. Сейчас попробую на солнце. Вот такая желтая. Прилетела чижиха.
Вот такая молоденькая чижиха. Молоденький чиж. Молоденький. Значит, уже начинают летать у нас чижи. Идет пролет уже. Я хочу чижиху поймать. Мне самцы чижи не нужны. Тем более молоденькие. Это чижик молоденький. Видите, молоденький чижик. Я его отпускаю, друзья. Пусть летит. Продолжим.